Всем привет, у микрофона Dashplay. Сегодня мы играем в Teardown. Мне нравится Teardown своей физикой и своей графикой. Давайте разобьем, например, коробку. Так, коробка пробила бетон. То есть вот я стукаю, и он не пробивается. Коробка как-то он пробился. Интересно, если железо он пробьет. Ответ сейчас что? Ответ, ну да, небольшая трещинка будет. Сейчас мы немножко подозреваем здание. Режим пожара включен. Извиняюсь за просадки FPS. Кстати, кому интересно, я записываю через OBS-ку. Извиняюсь за пропадение экрана. За пропадение экрана. Я скриншот делаю. Давайте сломаем эту вышку для прикола. Режим самый лучший в кавычках пожарно включен. Заранее извиняюсь за второй голос, если вы его слышите. Я просто сейчас записываю новую запись. Ну, сейчас обезопасим этот дом. В кавычках, конечно же. Ой, то есть магазин, а не дом. И вот тут обезопасим. И тут, конечно же. И тут. И тут. И тут обезопасен, и тут. Короче, магазин теперь самый безопасный в кавычках. И он никогда не загорится. И уже не загорелся в кавычках. И эту пристройку обезопасен. А, это дом целый. Кстати, у меня есть миниган и лайдерган. Это наша цель на канале. Да, это самая простенькая цель, это 100 подписчиков. Кстати, сегодня буду стримить на Твиче через 6 минут, а именно в 16:00. Ну как в 16:00? А, нет, не в 16:00. Это в 16:20. Просто на момент монтажа уже 15:54. Давайте другую карту допустим. Вот, например, торговый центр. Кстати, сейчас я вам покажу мое любимое занятие в этом торговом центре. Обрезание проводов. Мне нравится звук и просто делать это. До свидания, просто все будет. Вот и все, и нет лампочек. Откуда тут пожар, кстати? До сих пор не могу понять. Давайте эту лампу, которую сейчас обрезаю, спасем. Ну как спасем, потом будет у нее плохая сторона.
Для начала укрепим. Да блин, я второй провод отрезал. Нифига там пожар, кстати. Извиняюсь за просадку в КС, когда было только что. Сейчас надо аккуратненько отрезать дерево. Так, надо потушить. И тут, конечно же, делаем то же самое. Не разбилось? Конечно же, не разбилось. Кстати, вот для чего я это делал. Смотрите внимательно. Хоп. Извиняюсь за второй голос. Еще раз. Интересно, эта машина ездит? Ответ – да. Сейчас будет контент. Бам. А как я вылезла? Наконец-то вылез. Я отсюда слышу, как горит машина. И только что увидел. Следующее видео будет по бимке. И это видео выйдет завтра. Ну, надеюсь, что выйдет завтра. Нам нужна машина, кстати, для контента. Кое-какого. То есть. Пускай будет для Коби. Вот сюда прикрепим бустеры, вот сюда. Теперь нам нужны бомбы. Кто не понял, я хочу на высокой скорости влететь в торговый центр. Полетели. Бам. Внимание, сейчас будет очень яркая сцена и очень лагучая. FPS очень сильно будет проседать. Этим видео я вдохновился у Мармока и у Джохана. Офигеть. Как красиво. Как FPS хорошо вернулся. У этой машины будет очень плохая история. В плане того, что мы ее взорвем. Нифига себе комп будет. Бежим. Давайте еще раз взорвем, чтобы ее добить. Ой, о, бустер. Вот сюда, например. Бежим. Зачем нужно заглубы? Во-первых, чтобы подняться, а во-вторых, чтобы FPS не упал. Давайте еще эту вывеску взорвем. Уходим. Очень громко шумно было. Я уже наушники снял. На этом видео все. Всем goodbye, пацаны.